Вже програма громадська приймальна провертається до прямого ефіру. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Далі по курсу у нас блок поради лікаря. Ми будемо говорити про контрацепцію. Тож залишайтеся. У нас в гостях Наталія Юрівна Волкова, завідуюча жіночою консультацією клініко-діагностичного центру Печерського району Києва. Е, вітаю вас! Добрый день. Наталья Юрьевна, скажите мне, пожалуйста, вот что сегодня входит в понятие контрацепция? Контрацепция, если перевод с латыни, это контрацепция. То есть это против беременности. Если перевести, это таким термином. Но на сегодняшний день это понятие расширено до очень больших, больших перспектив. Потому как уже контрацепция как таковая она конечно остается основной но она уже отходит на второй план угу. потому как за последние десятилетия накоплен огромный материал позволяющий говорить о том что это не контра что-то а это профилактика это залог здоровья это залог долголетия активной интересной жизни поэтому Сейчас уже пересматривается терм, терм, термин контрацепция и предлагаются другие варианты. Пока еще мир не решил, как будут называться эти таблетки, гормональные таблетки, но термин будет меняться, потому что очень и очень много полезных вещей, которые на сегодняшний mm -hmm. день мир может предложить женщине. Поэтому я очень благодарна вам, когда вы приглашаете меня, потому что я имею возможность рассказать большому количеству женщин о тех, необходимых вещах, которые ей нужно делать в жизни. И первый этап, первое Помощь, которую може оказать себе женщина для продовження своєї життя, для активної своєї жизни, для, для здорової своєї життя, це прийом гормональних контрацептів, mm -hmm. поки вона молода, і прийом замістительної гормональної терапії, коли вона вже уходит из молодого возраста. Ну, давайте mm -hmm. з цього і почнемо. Ну я хотіла почати із нагадування усіх засобів контрацепції, які сьогодні пропонуються. в свете, Но давайте все-таки про гормональные контрацептивы. Это самое, эффективное. это самое эффективное, это те средства, которые дают практически 100% гарантии, что у вас беременность не наступит. Вы же понимаете, что слово «гормональные» Но... лякает очень много женщин. И вот цель моего выступления – предупредить женщин о том, что не надо бояться этого термина. Это термин, который несет вам огромное благо. За 10 лет последних науке, в мире огромное количество клинических исследований. Гормональные таблетки уже более 50 лет. В 2010 году британский очень серьезный медицинский журнал опубликовал свои 39-летние наблюдения, сравнения женщин, которые принимали гормональную mm -hmm. контрацепцию и женщин, которые никогда не принимали гормональную контрацепцию. Более 50 тысяч женщин входило в это исследование. Так, 39 лет наблюдения. И к чему же они пришли? Они пришли к совершенно сенсационным выводам. Прием гормональной контрацепции хотя бы эпизод в своей жизни продлевает жизнь этой женщины на 12%, улучшает ее здоровье порядка на 50%, снижает раки на 80%. И под этим лежит огромное обоснование. По большому счету антропологи сейчас сталкиваются с новым феноменом за последние десятилетия, о том, что женщины наши, к сожалению, наша репродуктивная система работает в холостом режиме. Mm -hmm. Женщина не должна менструировать каждый месяц. Женщина не должна, вы... яичники наши, не должны выдавать каждый месяц яйцеклетку. Это очень плохо для женщины. Каждый месяц наша репродуктивная система готовится к самому, к самому большому таинству. Идет огромный этап подготовки всех органов, всех систем для того, чтобы встретить эту яйцеклетку и для того, чтобы эта яйцеклетка была оплодотворена и угу. наступила беременность. А что мы имеем? Каждый месяц наша матка плачет кровавыми слезами по несостоявшейся беременности. И вот такая ситуация наблюдается 400-500 раз в течение нашей жизни. На холостом ходу очень часто работающий орган очень часто ломается. Угу. Именно поэтому мы имеем на сегодняшний день огромный шквал гинекологической патологии, связанной именно с гормонами, гормональной патологией. Практически 70% нашего приема гинекологического ⁇ это женщины с гормональными отклонениями. В любом виде. Это может быть и фибромиома, количество которой на сегодняшний день mm -hmm. очень сильно увеличилось. А за, дурачится, это в новом лучшее? Очень сильно. Если раньше мы знали, что mm -hmm. это болезнь женщин после 50 лет, то сегодня к нам приходят девочки, которые еще совершенно молоденькие девочки, которые mm -hmm. ни разу не рожали, у них уже имеется фибромиома. Но это гормонально активное заболевание, которое появляется в ответ на часто работающие процессы. То, что часто работает, часто ломается. И в миометрии появляются клеточки, которая сломалась в очередной вот такой mm -hmm. вот всплеск гормональный. Эта клеточка сломалась, и она начинает двигаться по совершенно другому пути. Скажите, пожалуйста, mm -hmm. насколько широкий спектр таких гормональных препаратов и как правильно подобрать? Сейчас огромный спектр. Mm -hmm. На любую женщину, на любую ситуацию, на любое ее пожелание, на любое ее... Гормональный вид можно подобрать все, что угодно. Сейчас мы имеем ну, просто огромнейший потенциал возможности помочь каждой женщине. Если у нее имеются прыщи, а такие имеются у 14-16-летних девочек практически в 80%. Так? Есть женщины, у которых растут усики, там, где ей не хотелось, так? имеется гирсутизм. Есть женщины, у которых очень сильные боли во время месячных очень обильные месячные есть препараты у которых вот перечислены мною только что состояния mm -hmm. внесены в показания эти средства используются для лечения этих заболеваний и это уже норма жизни и наши женщины должны знать о том что им есть помочь чем придите к гинекологу мы вам подберем то что улучшит качество вашей жизни значительно если сегодня вы приходите к гинекологу или к терапевту и он вам говорит что гормональная контрацепция или заместительная гормональная терапия это плохо, бегите от этого доктора. Mm -hmm. Этот доктор за последние 10 лет не прочитал ни одной статьи. Как говорит нам заповедь да, не навреди. Так вот, не назначая гормональные контрацептивы, либо заместительную гормональную терапию, мы существенно вредим женщине. Mm -hmm. Вредим. То есть мы не то, что не можем помочь, мы вредим женщине. На сегодняшний день мы имеем возможность избавить женщину от практически 70% ее патологии, профилактировать. А самое основное, что мы можем профилактировать, это онкологические заболевания, которые сегодня просто бич нашего времени. На 80% снижаются раки яичников mm -hmm. от приема гормональной контрацепции. На 80% снижаем раки эндометрия. Это уже доказанные вещи. Этот мир уже использует давным-давно. Мы сейчас с удовольствием смотрим на тех европейских бабушек, которые в свои 80-70 лет прекрасно чувствуют себя путешествуя на круизах. Они здоровые, они молодые, они оптимистичные, у них совершенно другое качество жизни. А мы до сих пор все еще mm -hmm. рассуждаем, хорошо это или плохо. Европа уже доказала давным-давно, что это очень хорошо. У них нет практически онкологии. И если онкология у них случается, то это либо переселенцы с нашей постсоветского пространства, которые до сих пор имеется страх этих гормонов. Але ну. дуже погано, напевне, принимать такие препараты без поради лікаря, так? Ну, тому що ну, там подружка принимает, а давай я себе такие куплю. Ну, можно делать и так. Можно? Можно делать, так. Но вы себе можете если не навредить, то не улучшить. Неэффективно. Да, а неэффективно. Эффективно. То есть у нас много этих препаратов. Различных состояний у женщины также очень много. Лучше вы будете принимать только то, что нужно mm -hmm. только вам, и мы имеем возможность вам это назначить. Поэтому зачем слушать, что у вашей подружки, либо там у мамы, либо у кого-то и другого. Uh -huh. так? Вы совершенно уникальны, и для вас нужен тот же уникальный препарат, который поможет только вам и улучшит качество вашей жизни значительно. Давайте нагадаем, как сами действуют такие препараты. Основное, основное действие гормональной контрацепции это отпускание яичников в отдых. Uh -huh. Мы отправляем яичники в санаторий на тот срок, который нам надо. Да? То есть. Беременность наступает тогда, когда происходит выход яйцеклетки. Угу. Яйцеклетка из яичников выходит каждый месяц. Много работаем, часто ломаемся, мы об этом уже говорили. Если мы даем препарат, который не дает созревать яйцеклетки, эта яйцеклетка так и остается как в бункере. Мы ее сохраняем для будущих времен, эта яйцеклетка не выходит. Мы сохраняем ровный менструальный цикл. Наши гормоны не гуляют вверх-вниз. У нас нет предменструального синдрома, когда вот эти гормональные всплески, и женщины не знают, что с этим делать. Так? У нас нет боли примесячных, нет обильных месячных это все свидетельство того, что имеется ровный гормональный фон у женщины на все время, пока она принимает. Когда идет ровный гормональный фон, это очень и очень полезно. Ведь по большому счету природа нас не устроила так, чтобы мы менструировали каждый месяц. Mm -hmm. Природа создала нас для рождения потомства. Потомство женщина должна давать, как только у нее появились месячные. Так же, как это было еще в том веке, в 19-20 век, когда женщина рожала 10-15 раз. И это было нормой. И она не знала, что такое месячные, по большому счету. То есть у нее только наступали месячные, ее выдавали замуж. Она рожала первого ребенка, два года кормила, а то и больше. Она рожала следующего ребенка, опять два года кормила. Все это время яичники отдыхали. Они не работали каждый месяц. Вот это физиологично. Ну, вот у вот моей мамы 11 правильно. детей. Вот я 11 она... Боже мой, Ваша мама еще молодец. Так, я надеюсь, что придет то время, когда наши женщины тоже пересмотрят свои жизненные позиции и будут рожать 10-15 детей. Так? Ну, для этого должны постараться наши мужчины, чтобы отпустить женщину в этот полет. Да? Но это необходимо. А это опухи, для нашего здоровья очень важно. А, да, а коль на сегодняшний день карьера, активность жизненная диктуют другие условия, ну, тогда уже надо отправлять яичники в медикаментозный отдых. Крашче да. для целого периода. Только перейдеть. гормональная контрацепция, и наши женщины должны об этом знать. Не надо бояться, не надо. Mm -hmm. Мир уже доказал огромным количеством исследований, что это очень полезно, это очень нужно каждой женщине. Ну да, это практически практичные речи. Ну я знаю, я, на жаль. Так само не користуюся такими препаратами, але знаю, в что нашей там... В 4% процента. ...дуже всего. складна, складна система, коли их приймати, коли не приймати. Якщо один знаете, день забуд, то это уже дуже погано, плохо. Очень просто. Каждый день с первого дня менструального цикла. Первый день, первая таблетка. И так каждый день, желательно в одно и то же время. Это с женщ... если женщина хочет принимать таблетки гормональные. Тогда она должна это делать каждый день. Сегодня есть пластыри гормональные, которые женщина может менять один раз в неделю. Где-то клеится на кожу, там, где не видно. Эти пластыри не отклеиваются ни в сауне, ни в душе, нигде. И раз в неделю она их меняет. Через кожу идет... Каждый день определенная доза гормонов всасывается, и эта доза гормонов достаточна для того, чтобы женщина не выдавала яйцеклетку, и в дальнейшем у нее не было этих гормональных перепадов. Следующий путь введения это кольцо во влагалище. Mm -hmm. Совершенно уникальная структура, которая каждый день из этого пластмассового маленького колечка, каждый день выходит очень маленькая доза гормонов. Во влагалище она выходит и действует непосредственно на матку и яичники, то же самое, не давая созреть яйцеклетки. Ни то есть никакого и, нема, ни дискомфорта, ни, нет, ничего нет, такого. Нет, он настолько из мягкой пластмассы сделан, что и занимают контуры влагалища, что ни женщина, ни ее партнер никаким образом не чувствует это колечко. Такие mm -hmm. женщины, таким женщинам это. Кольцо показано женщинам, у которых имеются неприятности с желудочно-кишечным трактом. Mm -hmm. То есть, если таблетка всосаться должна в желудочно-кишечном тракте, если там есть проблема, то для нее предпочтительный будет либо пластырь, либо кольцовое влагалище. Если все-таки ну, користуєшся этими препаратами, принимаешь такие препараты, и на каком-то этапе ты все-таки решаешь, что хочешь народити дитину? проблем нет? Никаких. Это обратимые методы контрацепции. Женщина прекращает прием препарата, и через один, два, три месяца в течение полугода беременят практически все, mm -hmm. так кто сразу же, но такая же тенденция наблюдается и при начале половой жизни. Mm -hmm. Если ты не предохраняешься, в первый месяц заберению 25%, во второй месяц заберению 35%, через полгода забеременеет 85% женщин. Да? Это все зависит от того, какая яйцеклетка выходит, и насколько mm -hmm. эффективно наступает процесс оплодотворения. Да? Вы знаете, вот мы все привыкли, что в любом препарате, в любом, все э, есть все-таки противопоказания. Есть у гормональных таблеток? Есть такие, да. Это существующие Онкологические заболевания на момент назначения mm -hmm. препарата. Если у вас уже есть какая-то онкология, то вам ее, конечно же, не стоит никоим образом расшатывать. Так? Следующий этап это женщины с тромбофилиями, mm -hmm. это генетически заложенное заболевание. Таких женщин в популяции 1 на 10 тысяч. То есть вот только одной на 10 тысяч нельзя принимать гормональную контрацепцию. Mm. Да? Это настолько малая часть, а всем остальным 99 999 женщинам не только можно, но и нужно принимать эти препараты. А, например, печать грудью. Есть тоже препараты для этого. Then есть, да который только другой состав отличается, у -у -у. но таким женщинам тоже обязательно надо предохраняться. Обязательно. Как раз женщина, когда кормит грудью, утрачивает контроль за ситуацией. У -у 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 -у. И очень часто к нам приходят женщины в 20 недель, 25 недель беременности, говорят, что я же кормила грудью, у меня месячных не было. То есть она даже не заметила, когда у нее наступила первая овуляция, и эту же первую овуляцию она подхватила, и получилась новая жизнь. И таких детей-погодок у нас достаточно много. Вы несколько раз сказали э, э, такие термины, как заместная гормональная тер... Терапия что расскажите. Это терапия для женщин, у которых яичники уже уходят на физиологический покой. Сейчас этот возраст наступает в среднем по Украине 47-49 лет. Угу. То есть женщины 50-летние, 47-48-50 лет, эти женщины утрачивают свою активную гормональную продукцию. Но... Угу. На сегодняшний день женщины живут 80 лет и больше. Mm -hmm. То есть 30-40 лет женщина находится без такого ангела-хранителя, как эстрогены. Если женщина ничего не будет принимать, вот у нее наступил физиологический климакс, как у всех, да? то есть у такой женщины в 3 раза больше инфарктов, в 7 раз больше инсультов по сравнению с теми женщинами, которые принимают заместительную гормональную терапию. Эстрогены – это наши ангелы-хранители женского организма. Так? Они оберегают нас от очень многих неприятностей. И когда наши яичники угасают и не, не выдают то количество гормонов, которое необходимо для того, чтобы осуществить вот этот вот защитный эффект всех органов и систем, эти гормоны необходимо женщине давать. И не надо этого пугаться. Наоборот, надо пугаться не принимать эти препараты. Вы у вас сто процентов будет либо инфаркт, либо инсульт, либо перелом шейки бедра, потому что кости утрачивают ту плотность, потому что эстрогены держат плотность костной ткани тоже под контролем. Давайте про иные методы, про иные препараты, от окрім гормональних, гормональных, что сегодня очень большая эффективность у спиралей. Угу. Желательно все-таки гормональная спираль. Так, такие спирали на сегодняшний день есть. Эта спиралечка вводится в матку на 5-7 лет. Угу. Есть, и правда, и те, которые вводятся на 3 года. Это маленькие спирали, такие рекомендованы для девочек после родов. То есть когда она угу. думает, что вот ей нужно 2-3 года подождать до следующих родов, так вот такой вводится такая спиралечка. Во-первых, она... Уменьшает месячные очень и очень значительно. Так? То есть женщина не теряет кровь. Mm -hmm. Ведь на сегодняшний день большое количество женщин с огромными кровопотерями во время менструации. У наших женщин большое количество анемий. И это тоже реалии сегодняшнего дня. Поэтому терять кровь женщины каждый месяц не должна. Это mm -hmm. не физиологично. Да? Поэтому я рекомендую каждой женщине подойти и сделать анализ крови. И они увидят, насколько много они теряют этих наших живительных сил каждый месяц. И она, возможно, пересмотрит mm -hmm. свои позиции в отношении гормональной контрацепции и спирали в том числе. Гормональная спираль уменьшает месячные практически до мазни. До mm -hmm. мазни. И это очень полезно. Тем самым она тоже профилактирует и рак эндометрии, и рак матки, и рак яичников. Все то же самое. Но спираль просто другой путь введения. Но механизм практически тот же. Ну, смотрите, на мои запретание вы удразу там да. стали называть методы и препараты, а я, ну вот я, например, знаю, что есть комбинированные контрацептивы и не комбинированные. У разница? Что это, ну вот комбинированные контрацептивы. Это те, где содержится и эстроген, и прогестерон. То есть два гормона, которые выделяют наши яичники. Mm -hmm. Так, они необходимы и тот, и другой. Так, то есть в основном 90% на сегодняшний день на нашем рынке это именно комбинированные препараты, потому потому что именно они самые лучшие. Mm -hmm. Но, допустим, у кормящих девочек им не нужен эстроген совсем, потому что mm -hmm. они кормят грудью. Для этих девочек есть препараты, в которых содержится только прогестерон. И спираль, mm -hmm. допустим, es вот Мирена там тоже содержится только прогестерон. Сразу Добре, идем no, далее. Диафрагмы поджирные Ну, возможно, можете... у нас нет. Их сейчас импланты, так? Mm -hmm. Их нет, пока на нашем рынке Украины. Такие препараты в Европе есть, когда они будут у нас, тогда уже будем mm -hmm. об этом говорить. Так? Но я думаю, что в время у нас это тоже появится, хотя у них количество побочных эффектов чуть-чуть больше. Угу. Всякие диафрагмы, колпачки – это уже все исторические факты, практически сейчас неиспользуемые. Так? В Украине его и... широко, Я так думаю, что они уже в Украине. Я думаю, широко... что да, что уже их практически не осталось. Не знаю, продаются ли они в аптеках. Думаю, что уже нет, потому что это уже осталось только исторический факт. Угу. Так? Презервативы. Хороший метод, даже я бы сказала, что очень хороший метод, но весь мир предлагает двойной метод контрацепции: угу. женщина принимает гормин, гормональные контрацептивы, мужчина использует презерватив. Здесь идет защита уже не столько от беременности, а от заболеваний, передающихся половым путем, которых на сегодняшний день просто шквал, который нас захлестнул уже с головой, так здоровых практически нет. Из, из пятеро мужчин четверо больны. Угу. Это ужас, это страшно. Поэтому если женщина разрешает незащищенный половой контакт, она очень сильно рискует. Очень сильно. Если у нас контрацептивы, такие как презервативы, войдут в нашу жизнь, у нас будет очень мало проблем, касаемо гинекологии. Я ратую только за это. Я уверена, что я лучше буду наблюдать беременности, чем лечить заболевания, передающиеся половым путем, либо гормональные mm -hmm. расстройства, которые. То есть это все можно профилактировать, и если эта женщина будет использовать гормональную контрацепцию и презерватив при каждом половом контакте. Гинеколог останется без работы, mm -hmm. и это будет yeah. очень хорошо. Мы будем только профилактические осмотры делать и советовать женщине, что ей делать дальше для улучшения своей жизни. Ну, вы же знаете, что Радити можна і за допомогою програми громадська приймання. і ми і це завжди... дуже добре, Я вам за це дуже благодарна. А ми вам вдячні за те, що приходите і за те, що так все роз'яснюєте чітко. А, але ми ще не завершуємо, в нас ще є трошечки часу. Дивіться, я знаю, що багато пар використовують як метод контрацепції переривання статевого акту. Наскільки це ефективно? Чи... І ще найближчим надо, це найнадіжний метод, який, к сожалению, на всьому постсовєтському пространстві, самый распространенный. Так? Небольшое количество сперматозоидов выделяется даже во время самого полового акта. До того момента, когда происходит эякуляция полного объема сперматозоидов. То есть маленькое количество точно так же может оплодотворить готовую яйцеклетку, как и большое количество. Поэтому, mm. женщины, не рискуйте ни в коем случае. То есть вот как раз все беременности, которые мы имеем, это в результат вот этих вот прерванных половых контактов. Mm -hmm. да? Те аборты, которые мы делаем на сегодняшний день, это результат вот этих прерванных половых контактов. Так? Самый ненадежный метод. И, конечно же, он, в общем-то, вредный для... Для человеки, в лекаре, да, кажется, да, да. Для физиологического и психологического комфорта в паре. этот метод не повинен использоваться. Це плохо. І для жінки, і для чоловіка. От як вам здається, знаєте, давайте спробуємо так трішечки вже, вже не як до лікаря, а до вас да. питання. От що треба, щоб українські жінки зрозуміли, що для них найкраще, щоб вони, ну, щоб вони користувалися цим, цими порадами, вашими порадами? Читать. Очень много інформації в інтернеті. Сегодня доступ неограниченный к любым знаниям, и если наша женщина поинтересуется, что она может сделать для себя хорошего, она найдет ответы на все свои вопросы. Так? К сожалению, я же говорю, что не все доктора читающие, не все доктора совершенствуют свой профессиональный уровень. Если вы приходите к доктору, и доктор говорит, что вы принимаете гормональные контрацептивы или заместительные гормональные, и это так mm -hmm. плохо, бегите от этого доктора. Доктор совершенно не занимается самообразованием. Он за последние 10 лет ничего не прочитал. Это mm -hmm. стыдно, это ужасно, но это реалии нашего дня. Mm -hmm. Дякую вам, Наталья Юрьевна, за цикавую информацию.